А ви дивитеся громадське телебачення, мене звати Сергій Мельничук, і сьогодні в гостях у мене український гурт називається Вони граждані Тапінамбур. Привіт хлопці! Це Привіт. Роман Забуга і Андрій Удовиченко відповідно це вокаліст групи і барабанщик Хлопці до нас завітали не просто так, тому що будемо презентувати сьогодні їх новий кліп, але про кліп трошки згодом. Чесно скажу, що я трошки неофіт в цій справі, про вас дізнався аж вчора. Чесно, ну, буває таке. Я думаю, що і наші глядачі не всі так само знають про ваше існування, тому питання перше, воно буде для вас, мабуть, дурним. І, мабуть, ви не, вже не раз його чули, чому гражданин Тапінамбур. Отлічно, наша любима. Я навіть не, не, не сумнівався в тому. Но ну, на самом деле, мы всегда по-разному отвечаем на это запитание, на это запитание, да? Мы существуем достаточно давно, на самом деле. Уже... Ну, в... это я уже в курсе, я подаюсь, с у... 2000 Ну, где-то так, год. да, да, так, так, везде значится, да, да, да во всяком сложилось. случае. Поэтому, ну, на самом деле, ничего такого сверхъестественного нет, нет какой-то истории, Просто как-то нам захотелось соригинальничать в юности, да, в студенческие годы еще, да. если не в школьные вообще. Съели э, нечто непонятное, то что, оказалось гражданин, то, что оказалось топинамбуром. Ну и вот приставочку да, гражданин сделали. гражданин появилась и, собственно, так и образовалось название. Я просто тут поделюсь, что таки -то топинамбур. Да, да, интересная штука. Да. Ну потом ну... уже... Потом уже как-то так сложилось, что помимо всего прочего, топинамбур оказался жутко полезным, как нам удалось узнать, который прорастает. Это такой своего рода сорняк, который везде прорастает. Ну и вот нам кажется, что что-то сходное да, он есть. Он очень устойчив Испания. к действиям внешней среды, и от него очень сложно избавиться. Вот такой вот он. Все ему ни по А, не, ну в принципе, философия проекта заразумела. Да, да. Окей. А, будем говорить, про ваш новый клип. Называется Вин Джига. Да, я правильно заразу. Да, все верно. Да. Все верно, да. Все верно. Жига і виглядає Джига. Ось так ми потім дамо обов'язково її послухати глядачам. Мені просто розказували про кліп, коли пропонували запросити вас на ефір, що він дуже класний, дуже патріотичний і от це все. А потім я дивлюся, там виходить чувак з биткою, mm -hmm. потім дівчата з помпонами, потім якийсь Бородань, який, завершуючи це все діло, виїжджає з місця зйомки на маленькому тракторці з фаєром. про що це кіно? Ну, реально, там ну, про патріотизм. Єдине, що патріотично я в цьому клипе побачив, це в дівчаток ці на шляпах. А решта якось... А, и цель все и все волинку там трошки подвываю, какие-то такие шотландские были мотивы, там их кто-то в килте где-то был в самом начале. Где же патриотизм. Ну, наверное, те, кто вам рекомендовали его как патриотический, они в первую очередь были слушателями этой песни, они, а не смотрителями. Ну, то есть, так как клип новый, они его вряд ли могли видеть, а в первую очередь слушали саму песню. Но видео получилось такое, как получилось, я не могу сказать, да, что оно... Ну, собственно там... говоря, видео это, как всегда, в данном случае случае это видение режиссера данного видео вот он себе представил нечто подобное и мы получили вот такой вот клип так и прошу песня так чтобы вот анонсуваты. ну песня наверное часть о том что происходило и продолжает происходить у нас в стране об этом ну каждый собственно может же слышать слова и сделать вывод о чем она на этапе когда вот вы планировали съемки я просто вижу что тут не стало Але ви там велосипед вигадувати, у вас одне зйомочне місце, та, одна площадка, і там от всі відбуваються якісь такі абсолютно різні речі. там, там ну, ну, чувак, ну, з волинкою, будь ласка, он знову там, з, збиткою, дружочек, та. Хто всі ці люди, що вони, вони мають щось символізувати, я так розумію? Ну, вони символізують, як мені собственно, молодеж, нинішню, молодих людей, скажімо так, которые как-то. Выражают свой протест. Выражают свой протест, да. Ну вот не молодой у нас человек, еще правда один есть. Так а чему джига? Э, почему джига? Ну, ну, сначала у нас родилась собственная песня, естественно. В которой непосредственно песню, в припеве да. есть такая фраза, мы еще станцуем джигу на собственных похоронах. Ну, поэтому и джига. А в чем это идет патриотизм? Ну, патриотизм, мы же не пришли сюда, не анонсировали, что у нас суперпатриотический. Нет, нет, не, я не, не до вы просто... сказали. <laughs> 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 Почали же мы разговор с того, что все-таки там мают какие-то патриотические мотивы. И вы говорите, что песня про патриотизм, а мы приходим до того, что там танцевать в на властных могилах. Чи, чи, не про это песня? Ну, нет, песня не о патриотизме, песня скорее о том, про том, про что происходит. Абсолютно в точно, да. Ну, как бы, тут уже как, каждый слышит то, что хочет, вот и все. Ну хорошо було б са звуком, але я думаю, ви потім Ні, Ми його обов'язково потім... покажемо і зі звуком. Та оце якраз ти хлопчина. Та це ж тик, да, да, я. Собственно, і є. Да, да, да. Прикольно. А де ви це все дістали? Це що це за місце зйомки? Тому що в принципі кліп такий цікавий вийшов візуально. візуально. Ну, у нас вже просто в подбросив, ну фух такий, все-таки цікавий, все таки візуально, да? Ні, ну чого, я просто мені, мені цікаво з точки зору там візуалізації дуже багато речей. Тому що зробити кліп, це все ж таки непростий момент. Це ж не, не кожна людина зробить. Це має бути режисер, який там послухає музику, скаже: я бачу це так. Давайте зробимо це так. Як у вас цей процес відбувався? Про кліп розкажіть. Uh, Значить, у нас в місті Дніпропетровській ми самі оттуда є режисер кліпів Олексій Тараненко, роботу. Снимали мы непосредственно в городе Днепропетровске, нашли там локацию, уютненький такой ангар. Ну и все действующие лица, это по сути ну как, не, не совсем наши друзья, да, а какие-то люди знакомые нам, которые показались нам интересными. То есть вот у нас есть человек из фаер-шоу, вот у нас есть болельщицы клуба Днепр. Вот судим, у нас правда? есть барабанщицы, которые, кстати говоря, из Киева. Вот, собственно... Да, и сложили мы из всех этих ребят пазл, а точнее режиссеры, и получилась вот такая вот работа со всеми этими ну, в первую ребятами. очередь, в видео хотелось передать какую-то, ну, э, как это называется, динамику, да. Ну, потому что песня достаточно заводная, бодрая. Поэтому попытался режиссера мы вместе с ним отразить это. Так. А как выбирали людей? Э, на... как мы выбирали действующих лиц... Ну Ну, сначала ну там дійсно дійсно, дійсно дійсно така ж виходить еклектика, що тут там, хлопець в кілті з волинкою, тут хлопець з биткою, тут дівчата-барабанщиці, тут дівчата з помпонами. Ну, в принципі, це ж такий вінегрет, який досить було важко одне в друге імплементувати. За яким принципом підбирали характери? Ну, в першу чергу, найголовніший принцип ну, якраз люди, які щось, щось, то ну як активне, да, скажімо так. Ну вот, которые не, не хочется говорить слово агрессивное, да что ли? Ну, вот. Да, это активное это движение какое-то. да, не да, таящееся. Да, активное, да. да. Не бездействующее, что собственно говоря и видно. А курьезы были какие сейчас в вот Вы знаете, у нас очень много в истории нашего коллектива вообще всяческих курьезов случалось в нашей жизни, на сцене, а вот при съемках этого клипа, наверное, даже так мы и не припомнили. Ну, пожалуй, самый курьез. большой курьез для меня лично был это управление вот этим прекрасным тракторцем. тракторца, да, взял. Там же а, он прилагался. Да, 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 да. И зажигание файра, который достаточно много дыма э, дает в помещении, оно обусловлено, ну, как бы, это, это Съемочный процесс заключался в том, что дубль был всего один, ну вот когда я ехал на этом трактор ти вот, соответственно, прежде чем зажечь его, пришлось проехать энное количество кругов, научиться им управлять, а потом уже с, един... с первого и последнего дубля сделать, собственно, то, то что, что сделали, вот это заключительная была у нас, э, заключительная. А сколько, взагали, съемки тревожили? Ой, два дня это у нас заняло. На Всего самом два дня, да? Да, да, да. Мы достаточно оперативно так попытались расписать все это по времени и как-то все… Да, все... сложилось все очень быстро. Вот за два дня все сработали очень хорошо. Вот. И, как обычно бывает при съемках клипов, к счастью, у нас не было каких-то серьезных задержек или заминок, и все получилось по таймингу. Mm -hmm. А так, ну можете не відповідати на це питання, я знаю, що не всі відповідають. А скільки грошей витратили на кліп? Ну так, чесно. Це еще не багато совсем на самом деле. Скажем, а я тоже так думаю. всі не відповідають обычно, да? Ну, надо же, может быть, ну, такие люди. Хто, на... хто, хто ну, это Ми вложили скажу. суму 10 тисяч гривень, по моєму так, да? Примерно так? 10 тисяч гривень? Да, да, да. Прикольно. А вы арендували камеру? Там кто-то своей... На что снимали, до Мы в этих штуках разбираемся не настолько хорошо. Наверное, вопрос, вопрос надо Ну да, режиссер, ну снималась и на фотоаппаратах снималась. По-моему, и камера, кажется, тоже присутствовала. Я сейчас сижу и анализирую. Думаю, вот зря я, может быть, сказал эту цифру. Сейчас режиссер такой елки-палки. Мы же договаривались с вами, ребята, что вы скажете, что это стоит намного больше денег. А мы такие, все, забудьте это. Я, может быть, не в курсе просто. Может быть, у нас наша там... Административная часть нашего коллектива знает что-то больше, я не знаю. Не, ну насправді, клип прикольний. прикольный, Еще раз скажу, сколько подивимось, в кінці. Э, таке все запитання а, будет ли у вас в рамках какого-то альбома, нова песня, сингл какие-то? Чи... Ну, у нас осенью будет выходить альбом, а это четвертый, на поговорка. самом деле. Вот. эта песня, которая в него войдет, она уже выложена в интернет, как сингл была до этого. Ну вот, собственно. Мы сняли клип, по а осени выйдет альбом, и там будет эта песня тоже. Тур, Египет, планует, это Украина? Мы как-то постоянно находимся в туре, такая ситуация. Ну, то есть у нас как бы туры выходного дня мы их называем. То есть, как правило, это мы як... выступаем в клубах по пятницам, субботам, там, воскресеньям. Поэтому, как правило, вот эти три дня ну, у нас когда, практически... собственно говоря, основная масса наших граждан отдыхает, да, мы да, их пытаемся развлекать, пытаемся их чему-то научить, заставить задуматься и так далее и тому подобное. А какие у вас места улюблены? От я точно знаю, що зараз от улюблене місце майже усіх це в Одесу поїхати, але ну, в Одесу вот. приїздиш, так виходиш на плясток, починаєш типу, Ой, звиніть, я простіть, аби не наступити да, на когось. Да, да, ну, мені каже, що принципі... читали. Принципі... З бендами, так ні, я нічого не читав майже. і з бендами, до речі, така сама історія. Я це з Одеси повертався, Михалка в поїзді зустрів. і там був Женя по-моєму, А Торваль, да. За <звіст> Торваль, <звіст> <звіст> так. Тобто там, в принципі, ти. Приезжаешь в Одессу, таки враждебно, что ты по Киеву уходишь. Э, можливо, какие-синие места полюбляешь? Нас... Ну, Прямо... я так понимаю, что Одесса уже у нас номер один. Мы это с вами выяснили, да? Ну, это, я, конечно, я, я, я с контекста разумеюсь, что вы любите делать. Помимо нашего родного да. города Днепропетровска, у нас ну пожалуй практически каждый месяц в, в Одессе, да, вот как раз выступления есть. Клуб Трумен там такой есть и вот там. часто. Есть там так. Да. А, это нет, не стоит? Это не не, взять, чему? Нет, чему, просто там летали, знаем, А, вот, да, так скажем. ну вот, тем более, вот мы там достаточно часто бываем, да. Ну вот, собственно, совсем недавно мы выступали в Киеве, в столице, буквально это было вот в четверг, несколько дней назад, выступали в клубе «Докер Пап» на Богатырской. Вот. И невзирая на то, что сейчас вот считается сезон не клубный, лето, сейчас время фестивалей, но тем не менее оказалось, что есть люди, есть слушатели и зрители, которые хотят нас видеть. Несмотря и, на да, душную несмотря на, так сказать слухоту, клуба. Да, да, несмотря на жару такую. И пришло достаточное количество зрителей. Мы даже честно признаемся, ожидали, что будет меньший спрос на нас в этот день. Но были приятно удивлены. Зуки, хлопці, ну ще за запитання є, яке в принципі я не можу не задати. Можете на нього не давати відповіді, зразу скажу. Але от, от з виходячи з тих подій, які відбуваються в країні, дуже багато виконавців займають проактивну позицію і там намагаються якось підтримати українських військовослужбовців, Десь їздять або до них в зону проведення антитерористичної операції, або їздять там по звільнених містах. Ви якусь таку подібну практику робите чи ні? Ну смотрите, мы как бы на самом деле и, и делаем ее, но ну, не знаю, лично моя позиция субъективная. Ну мне не хотелось бы это вот, что называется, каждый день выкладывать в Фейсбуке фотографии, где там я стою с бойцами в обнимку. Ну, это ну, то уже то, как настолько на этом фоне избитая тема. Делать себе это. имя. Вот, но на самом деле как граждане просто не граждане Тайпинабура, а как граждане Украины, каждый из нас практически все ту или иную пытаемся внести лепту. Ну а так с концертом ездили. С концертами, концертами не были у еще. Нас абсолютно недавно вот как раз было подобное приглашение, но там что-то не получилось по именно технической ну, части. техническим да. моментам, поэтому а мы в... не поехали. В общем, но вообще всегда... мы всегда. Мы бы с удовольствием это сделали. Ну, просто коллектив такой именно э, у нас достаточно большое количество человек. Сколько вас, до речі, Я, я читал, что коллектив великий, часто змінюється. Взагалі, трошки, давайте, про склад колективу поговоримо. Да, Які у вас там інструменти ну, є? У нас 7 человек в коллективе. Yeah. У нас, кроме стандартных барабанов, баса и гитары, и собственно вокаліста, у нас еще есть духовая секция. Это две трубы и один тромбон. подробно ты рассказал, но ну, много в общем народу. И чтобы нас куда-либо переместить для выступления, это достаточно ну, такой трудоемкий процесс. Но ну, тем более, чтобы всех было слышно, чтобы это выглядело так и музыкально звучало, как нам бы хотелось. Поэтому, ну вот как, как показывает практика, мы видели, если какие-то артисты выбирались, то в основном это выглядело там, ну просто с гитарой, допустим, вот как-то так, кто-то поет что-то. Сложніше, коротше говоря, нам на там, технічні фактори. Концерт мрії. От який для вас концерт мрії, де б захотілося зіграти? Тому що я точно знаю, що у будь-які виконавці у нього на певних етапах творчого розвитку є така от мулічка, що от хочу. сбацать концерт на Олимпийском, например, mm -hmm. там, або там ДК имени Кирова в Изюме. Mm -hmm. Ну, это не про восточную историю, вообще у меня ДК имени Кирова, моя личная боль, но все-таки я уже да, поза -по эфиром расскажу. Ну, на самом деле я вот, с вашего позволения, немножко такой небольшой экскурс в нашу историю позволю себе. Когда-то, давно-давно-давно, когда мы были студентами, и мы только-только начинали играть на музыкальных инструментах, и появилась группа вот с этим странным названием. У нас была мечта выступить с сольным концертом в нашей городе Днепропетровске. Тогда это был предел мечтаний, чтобы на наш пришло много людей. Ну, естественно, как вы понимаете, это сложилось и складывается, уже что это вопрос много не стоял, сколько это. Ну, вот много, просто, все да. прекрасно понимали, что такое много и да. что такое много, да. чтобы было видно и слышно. Да. Вот. Ну а концерт нашей мечты. Роман, у тебя есть концерт твоей мечты? Mm -hmm. Ну, Вечером конечно, был. было бы приятно выступить в столице, в Киеве, со своим большим сольным концертом и уже самое я... удивительное, вот он сказал, и я подумал, что у нас особенно ничего не изменилось. То есть просто тогда было это наш концерт мечты, это когда сольный концерт в родном городе и много людей. То теперь, наверное, у нас примерно то же самое, только в городах Украины и людей много. Это концертный тур и не по клубах, а так чтобы там все сырье, площадки уже, да, то Хочеться дані скромасштабності. Да. хочеться. ну я вам бажаю тоді масштабності. Сподіваюся, що у вас вийде. Будемо дивитися кліпи. Прощатися Спасибо. на тому. Дуже дякую, що завітали. Гурт вам. «Гражданин Тапінамбур» був у нас у гостях.